Общественники, правительство, мэрия и ресурсники. Круглый стол уместил всех главных лиц. Начали обсуждение с традиционного «Кто обрезал батареи?», продолжили таким же традиционным «Чур не я». Кто по каким-либо причинам обрезал, либо это с привлечением специалистов, каких-то там управляющих компаний, ТСЖ. Не исключаю, что, возможно, были задействованы работники, которые находились на тот момент в компании, да, но официальных распоряжений, приказов и так далее работникам нашей компании никто не давал. В итоге решили, что вообще в принципе не важно, кто спилил и вытащил из квартир сотни приборов отопления. Подумаешь, уголовная статья. Главное ведь, что платить люди все равно обязаны. Последнее решение Верховного суда от 24/19 года говорит о том, что даже если батареи обрезали, вы являетесь плательщиком. Поэтому Верховный суд поставил в этом точку. Все вот эти вот вопросы, которые возникли по ТГК-14, мы можем долго обсуждать, но лучше сегодня остановиться. На такой эмоциональной нотке представители ТГК-14 объявили новые пути решения. Дабы смягчить обстановку в городе, ресурсники наконец не зашли до потребителей и все-таки исполнили часть требований граждан. Среди них и годами наболевшая тема о перерасчете. Первое. Все заявки и все претензии к труду, всех, по которым раньше был дан отказ, включая их по всем перерасчет. Второе. До 20 февраля подаются заявки на подключение, начисление платы за тепло тем, кто подал заявку на подключение. Начинается только с момента установки батареи. Установили их на 20 февраля, значит 20. Установили их в декабре, значит в декабре. Уже ТГК-14 могут устанавливать эти батареи. Таким образом, у горожан есть 20 дней, чтобы вернуть и деньги, и батареи. А те, кто не успеет, будут и дальше платить, как платили. Тем не менее, освободиться от монополиста все же можно. План побега прост. Главное – соблюдать порядок. Собственник, собрав пакет документов, обращается в орган местного самоуправления. Орган местного самоуправления должен выдать согласование на переустройство квартиры. В последующем, после проведения установленных работ проектом, приемочная комиссия принимает данные работы. Так что, если вы согреваетесь при помощи электричества или газа, теперь вы знаете, что нужно делать. А если нуждаетесь в перерасчете, успевайте до 20 октября, пока ТГКшники не передумали. Между тем, специально созданная комиссия из общественников и представителей жилинспекции поможет проследить за качеством исполнения обещаний. Я предлагаю пожать руки и двигаться вперед, с улыбкой в глазах. Все остальное можно в текучке решить. Чингис Ачиров, телекомпания АТВ.